Всем привет! Я вернулась в нормальный ритм, то есть я наконец-то отошла от своих заброшек, которыми я слишком сильно, как мне кажется, увлеклась, потому что я выпустила целых 3 видео, где, в общем, я строила какие-то такие странные, полузаброшенные, в общем, страшненькие здания всякие с историей, с предысторией. Я к вам вернулась, к постройке обычных квартир, но, думаю, к заброшкам я все-таки еще вернусь, потому что мне они нравятся, они такие более атмосферные, хотя квартирки, конечно, я тоже очень сильно люблю. Собственно говоря, у нас сегодня квартира. Я, кстати, решила продолжить вот эту историю, где я селю 8 персонажей в максимально маленькое пространство. Я сегодня выбрала одну из самых маленьких квартир. Конечно, там есть еще меньше, квадратненькая такая квартирка с очень высокими потолками, но это тоже достаточно маленькая, на самом деле. Я раньше ее использовала для 1-2 персонажей, но тут я смогла вполне себе спокойно вместить 8 персонажей и даже не сильно как-то заморачивалась над этим. В том смысле, что не старалась прям так сильно-сильно впихнуть. Как-то я даже удивилась этому обстоятельству, если честно. Получается, у меня здесь квартира для большой семьи, где есть 6 детей и 2 взрослых. То есть есть хозяйская, так сказать, спальня, в смысле master bedroom. И есть 2 детских спальни для тоддлеров и для более старших. Их лучше всего разделять, если вы играете, потому что тоддлеры, они, если в одной спальне с другими симами спят, в общем, они доставляют дискомфорт, если вы их забыли помыть, они плачут, они ходят, если им страшно и так далее. В общем, они всех будут бесконечно, если честно. И, кстати, пока я строила, я подумала о том, что, в принципе, эта квартира, она очень даже удобна будет для прохождения челленджа 100 детей. Она не очень дорогая, эта квартира в аренде, плюс вот это наполнение, которое я сделала, не сильно заморачиваясь по поводу денег, я потом проверила, она, в принципе, стоит очень даже недорого. То есть, если убрать прям лишнее что-то, что не обязательно нужно, то вполне себе бюджетный вариант для начала этого челленджа. Вы можете легко поселить свою мамочку сюда, и будет 2 спальни как раз-таки для детей. Максимальную загрузку можете сделать, если вы так проходите челлендж, потому что все на самом деле по-разному это делают. Кто-то сразу много детей, потом ждет, пока они вырастут. Собственно говоря, я так делаю. Кто-то делает постепенно, они растут, постепенно отселяются, и у вас не бывает прям полной заполненности детьми. Но это уже как вы захотите. Но еще здесь есть маленький секретик в том, что 2 ванны я смогла вместить. Одну полноценную ванную именно с ванной, с душем. Такая она прям красивенькая получилась, в таком красивом синем цвете, оттенки синего. Так совпал хорошо в отделке. И есть одна крошечная ванная в хозяйской спальне для взрослых, так сказать. Но она крошечная и только для, если у вас челлендж 100 детей, это для мамочки только или для мамы с папой. В общем, мне кажется, в принципе, это удобная затея. В жизни было бы очень даже удобно, если бы даже крошечная отдельная ванная с туалетом были бы в одной из спален. Мне кажется, это идеальное сочетание, которое можно придумать для небольшой квартиры, когда она сильно заселена. И в отделке я здесь немножко включила вот этих новых предметов. Я пока еще с ними играюсь, потому что, пока еще осваиваю. Я пока не поняла, как это все применять, потому что для заброшек всяких, они, конечно, идеальные. Вот эти ящики какие-то, подвесные штуки, которые я, кстати, мало использовала. Я не очень понимаю, как и что и где, но я их освою, конечно же, постепенно. Но суть в том, что потихоньку декор неплохой. Он, в принципе, не сильно такой отличающийся от того, что, от стиля. То есть его можно вписать в обычную обстановку квартиры, как я сделала. То есть здесь есть некоторые декоративные штуки. И, в общем, пока не могу сложить свои впечатления об этом дополнении.
В целом мне нравится. Конечно, было много шумихи по поводу этого путешествия на Бату. И много негатива было, и всего разного. Единственное, что меня, если честно, возмущает, такой правильный гнев, можно сказать, по поводу причесок. Я, конечно, понимаю, что разработчики ориентировались на новые «Звездные войны», которые вот недавно вышли, свеженькие, которые все знают. Но есть же классические. Я до сих пор не понимаю, почему они не сделали в прическах прическу принцессы Леи, вот эти знаменитые бублики, которые, мне кажется, знают даже дети. То есть это настолько классическая прическа, настолько она отличающаяся от всего, что, конечно, очень жаль. Вот это мне было реально жаль, что этого не будет. И мне было от этого грустно. Там есть вот эта новая причесочка с пучками, не с пучками, так затянутая в несколько там таких пучков. Это вот из новых «Звездных войн». Ориентировались на сегодняшний день. Но как-то получилось, что для олдовых фанатов ничего и нету. Так что... Но квартира мне очень понравилась, как обычно. Мне в итоге сначала не нравится квартира, мне кажется, что получится ужасно. Потом я начинаю наполнять декором, мне начинает сильно-сильно все нравится. Я начинаю влюбляться в каждую свою квартиру. То же самое произошло у меня и здесь, потому что как-то не было настроения, сложно мне было перестроиться после глобальных перестроек в маленькое пространство, в обычное наполнение квартиры. Но потом я вспомнила, как это прикольно, как это интересно, сколько можно всего сделать, всяких мелочух, приколюх и так далее. И, в общем, я вошла во вкус, и все наладилось. Надеюсь, вам тоже квартира понравится. Повторюсь, можно использовать ее для челленджа 100 детей. Вам это будет выгодно и удобно. То есть и расположение комнат, и само наполнение, в принципе, вы спокойно можете повторить. Даже на начальном этапе, убрав лишнее, оставить только обязательное. На самом деле я подумываю о том, чтобы сделать квартиру вот прям стартовую для челленджа 100 детей. Я люблю, в общем, этот челлендж, и мне кажется, можно попробовать там 20 или 24, по-моему, тысячи. Нет, скорее всего, 20 тысяч, потому что одна мамочка у нас поселяется. В общем, попробовать и домик построить, и квартиру построить. Я люблю, когда есть какие-то такие конкретные ограничения, можно будет попробовать. Если что, пишите свои предложения, что еще попробовать. Все, приятного просмотра, подписывайтесь, ставьте лайк, до следующих построек. Пока-пока.